Suzuki. Ремонт был печальный. В работу заехал Suzuki Kizashi на 11 вариаторе. Год ремонтировали этот GF11 вариатор и так и не отремонтировали. Сейчас будем снимать, смотреть, что там за дилемма такая. Это поршень, который стоит в конусе. Видно задиры на конусе. Равномерные, красивые, но задиры. Подшипник рассыпался. То есть конусу хана. Стружечки много, насос подклинило, клапан еле вытащили задирами. Насос уже ремонтный, в мусорку. Корпусу хана. Надо делать, значит, очень сильно съело посадочные места под конуса. Второй конус еще не разобрали, но он, скорее всего, живой. Подшипнички на конусах обязательно новые. И гидроблок под огромный вопрос. Бублик врезку, ремень ему хана. Такой ремонт обойдется хороший где-то 1130-140.